Так, здесь у нас, здесь у нас, вот здесь вот у нас, вот она. Здесь вот у нас, смотрите, пчелки сами чуть-чуть шевелятся, но это понятно, что это видео. И плюс еще звук пчел добавили сюда. Замечательно. То есть звуковой эффект. Отлично. Здесь вот тоже в пост есть. Здесь у нас бабочка, смотрите. Такая чудная бабочка прилетела. Вообще мне очень все нравится здесь. Очень она гармонично сюда вписалась.